Так, всем доброго времени суток. Появилась у нас вот такая вот интересная квартира по улице проезд Соловьиная роща, дом 1, дом кирпичный. Сейчас проведем видеообзор. Будем идти слева направо. У нас такая вот кладовка, она порядка там 3 квадратных метров, может 2. Можно ее как гардероб использовать, можно расширить кухню. Она у нас идет с кухней сочетания, да, стена идет. Кухня 14 квадратных метров, потолки 2,80 идут повышенные. Здесь у нас ламинат по всей квартире, явных следов износа по ламинату нет, то есть никаких там отломанных замков и прочее, то есть, ну, видно, что он не заезженный, ровно как и по кухне тоже. Если посмотреть фасады, дверцы все, они не разбухшие, не набухшие, то есть, да, там можно использовать эту кухню, там почистить для себя, там помыть, и она еще будет долго-долго работать. Бакси у нас идет газовый котел, индивидуальное отопление, фильтр стоит, к слову сказать, фильтр, посмотрите, да, то есть он даже еще не засорен, соответственно, что говорит о том, что здесь не так много эксплуатировали эту квартиру. Пластиковое остекление двухкамерное, это у нас вид на эту сторону, батареи у нас идет алюминиевые, квадратная правильной формы кухня, позволяет удобно расположить мебель, ну и, соответственно, здесь просторно. Идем дальше. Здесь у нас идет зал, гостиная, санузел, ванная комната и спальня. Давайте начнем. Здесь у нас идет гостиная с выходом на лоджию. Ложа 6-7 квадратных метров. Тоже, кстати говоря, идет гостиная прямоугольной формы, правильной. Порядка там где-то 20 квадратных метров она вот визуально. Также пластиковое остекление, батарея и, соответственно, наша лоджия прекрасная. Здесь она утеплена, что как низ, так и фасады утеплены пенопластом. И, соответственно, здесь зимой можно даже рассаду сажать там или цветник, еще что-то. Так вот у нас выглядит вид из окна лоджии. Здесь у нас немножко, конечно, есть личные вещи, которые уберет потом собственник при продаже. Так, ну вот, соответственно, вот так вот это все выглядит. По потолкам, потолки побеленные, никаких трещин, никаких нет замывов, там никаких проблем здесь по потолкам абсолютно нет. Идеально ровный потолок, то есть даже можно его там, да, у кого-то если аллергия, то самое то, потому что натяжные потолки, они, как правило, все-таки предрасположены ко всяким там выбросам при нагреве и так далее. Ну вот тоже ламинат смотрим, да, здесь никаких нет проблем. Понятно, что какие-то обои там можно переклеить под себя в соответствии с вашими вкусовыми предпочтениями. Так, санузел, туалет идет, плитка уложена ровно, сколов по плитке нет, таких явных абсолютно нигде. Вытяжка стоит, и туалет имеет тоже такую форму, глубоко посажен унитаз, и с правой стороны, когда заходите, тут есть такое вот прям пространство, где можно поставить раковину, ну или биде, то есть кому что нравится. Вот такой вот у нас туалет. Дальше у нас ванная комната, тоже она достаточно большая, порядка там 4 квадратных метров, тоже в кафеле. Потолок у нас вагонка влагостойкая, а стены и пол у нас кафель везде. Вот выход под стиральную машинку, сантехника вся рабочая, то есть ванна металлическая, видно, что следов износа нет, она вся чистая, то есть все это сделано, что называется, можно пользоваться этим всем в моменте. И последняя комната — это спальня, она порядка 17 квадратных метров, немножко поменьше зала, тоже прямоугольную форму имеет, и здесь у нас получается выход уже на детскую площадку. Здесь тоже потолки у нас побелены, но они идеально ровные, никаких стыков нет, там, да, трещин, штукатурки, ничего здесь не наблюдается. Никаких нет проблем под подоконниками тоже абсолютно, поскольку бывает такое, что там где-то чернеют, еще что-то, все прям здесь отлично, никаких проблем здесь нет. По всем я проходил, смотрел, поэтому все здесь отлично. Ну, вот такой вот вид из окна у нас идет. Кто-то ставит кондиционер, если жарко, потому что, ну, в квартире тепло. Не знаю, как тут, когда будет солнце яркое, может быть жарко, может кому-то поставить можно. Вот такой вот видеообзор. Кому интересно, жду ваших звонков, сообщений. Проведем показ, посмотрим объект. По цену видите на экранах. Все, всем спасибо за то, что досмотрели. Всего доброго, до свидания.